подлинная любовь не имеет причин. Она обрушивается, как болезнь. Извините, что опоздала. Пробки. Тут ни разу не было ремонта, как построили. Проводочку надо будет обновить, если не хотите сгореть заживо. Ядрёна мать! Что? Ну ладно, не так все плохо. Ну то есть плохо, но поправимо. Я не слишком тяжелая. Ты прекрасна. Любовь связана с понятием желания. Я все время только о тебе и думаю. Дело в том, что я в отношениях. Это Сильвен. Он делает у нас ремонт. Не испортите нам всю красоту. Но так нельзя. Так нельзя. У тебя кто-то появился? С чего ты взяла? Я твоя мать, я тебя знаю. Не каждый день мой брат влюбляется. А что, Ксавье? А Ксавье ничего. Хочешь, чтобы я ушел? Мы... чтобы ты ушел? В смысле, ушел из комнаты. Все говорят, что им нравятся мужики с мозгами. Но в постели они не так талантливы. Оливье, ее брат, а это Камелия. Как? Как в «Даме с камелиями». Это такой роман. А. Он умный парень, просто это другой тип ума. Секс – это чудовищная банальность. Ложь, бесстыжая ложь. Любовь – единственная вечная ценность. Природа любви. В кино с 22 февраля.